This war is a disease. Passed through blood spilled by warriors. I feel the winds from the gathering storm. Quartier des Führers sprach der Oberkommandierende des Heeres am 15. März 1946 über die jüngsten Erfolge der deutschen Armee. Voller Zuversicht, dass der Endsieg in nur wenigen Jahren zu erreichen sei, sprach er dem großen Fortschritt der deutschen Waffentechnologie unter der Führung von General Wilhelm Strasse einen großen Anteil an. Надеюсь, ты не против взвалить на свои плечи судьбу мира? Плечи у меня крепкие, агент первый. Что ж, мы проигрываем чертову войну. А я и не знал. Штаб не распространяется об этом. Генерал Череп создает несокрушимые машины смерти на своей секретной базе. Папка, о которой говорили на инструктаже, хранится у подручной Черепа Хельги фон Шапс на ее базе, в замке Вольфенштейн. В этой папке данные о расположении базы Черепа. Возможно, это наш последний шанс не дать нацистам уничтожить все хорошее, что осталось. Америка никогда не покорится. Ха. Так, вот о КПП. Легенду помнишь? Штурмбанфюрер Франц. Эсэсовский ублюдок из Франкфурта. Die Papiere, bitte. Hier. Fahren Sie zum Kontrollpunkt da vorne und zeigen Sie dort Ihre Papiere. Vielen Dank. Wiedersehen. Мы с тобой, Бласковец, хорошая команда. Мы справимся. Слушай, твой немецкий, скажу честно, ужасен. Так что молчи. И держи пистолет в кобуре до последнего. Кеслер подготовил для тебя документы. В бардачке. Ладно, идем. И помни, будь внимателен. Молчи и следуй за мной, ясно? Штурмбанфюрер Франц из Франкфурта. Гутен морген, гутен морген. Нахер. Willen stramm stehen, Fritz. Herr Jäger kommt gleich. Jawohl. Der macht Hundefutter aus dir, wenn er dich so sieht. Was soll ich denn dann deiner Mutter erzählen? Entschuldige, Onkel. Nenn mich nicht so. Entschuldigung. Herr Jäger. Was gibt's, Greta? Die Papiere, bitte. Augenblick, warten Sie. Aus Frankfurt. Sind Sie Frankfurter? Ja, ein Hotdog. So ein komischer Kauz. Die spinnen die Arme. Hotdog.
Die werden sich wundern, wenn wir an der Macht sind. Weiter. Kreta, bei Fuß. Kommandant Franz, bitte, treten Sie ein. Хот-дог? Ну, надо было что-то сказать. Это был Руди Йегер, заместитель Хельги. Говорят, он скармливает узников своим собакам. Шапс. Тварь, каких поискать. Череп собственноручно назначил ее на ключевой пост в паранормальной дивизии СС. Я имел несчастье встретить ее на задании в Танганьике. Я тебе рассказывал? Я тогда еще малярию подхватил. Наверное, худший день в моей жизни. Даже строгая диета из виски не помогла. Можешь поверить. Проехали. Этот замок... принадлежит Хельге. Здесь ее центр оккультных исследований. Необходимо устранить черепа, иначе мы проиграем войну. И для этого нам необходима Хельга. В ее кабинете папка с секретными документами. В ней должны быть сведения о расположении базы черепа. Узнаем, где база, затем соберем бойцов и возьмем ее штурмом. Прострелим черепу башку, переломим ход войны и домой. Аккурат к чаю. Сигнализацию. Направляйся в научный центр Хельги. Связь держим по радио. Не отключайся. Ob der Laderoboter auch gut angekommen ist. Oh, Ihre Fürsorge ist wirklich reizend, Karl. Ja, wir haben ihn gestern bekommen. Ich zeig mich erkenntlich, wenn ich zurück bin. Ich hätte da eine ausgezeichnete Flasche Riesling. Ende. Ich danke Ihnen. Darf ich fragen, ob Sie etwas gefunden haben? Ende. Es ist schon eine Weile her, seit mich eine Expedition so fasziniert hat. Laut unseren Messungen ist der Boden unter uns hohl. Unter diesen Kirchenruinen muss es eine Art Höhle oder Katakomben geben. Vielversprechend, Karl. Ende. Richtig. Brauchen Sie sonst noch irgendwas, Obersturmanführer? Ende. Ja, Karl. Schicken Sie uns noch mehr Nachschub. Wir brauchen Treibstoff.
Treibstoff für den Laderoboter, weil das Ding im Nu alles geschluckt hat, was wir ihm gefüttert haben. Und ich brauche eine Kiste Wein. Der Wein, den die hier auftischen, ist grauenvoll. Also, mehr Treibstoff für den Laderoboter und für mich. Ja, Karl? Expedition Wolfsburg, Ende. Könntest du dir vielleicht so eine Reise leisten? Was haben Sie denn da gefunden? Irgendein Kelch. Über 1000 Jahre alt. Der muss König Otto gehört haben. Wo ist der? In einer der Kisten, die zur Burg gebracht werden sollen. Helga ist ganz verrückt nach dem Scheiß. Besonders nach allem, was mit König Otto zu tun hat. Denkst du, es würde jemandem auffallen, wenn der fehlt? Spinnst du? Weißt du, in was für einer Hölle du landest, wenn Helga das rausfindet? Das war eine hypothetische Frage, Rolf. Außerdem ist Helga gerade in Wolfsburg und mit anderen Dingen beschäftigt, richtig? Ich will nachsichtig sein mit dir, diese Unterhaltung aus meinem Gedächtnis löschen. Und jetzt hältst du den Mund, verstanden? Hast du mich verstanden? Du hast gesagt, ich soll den Mund halten. Так, я в лифте. Понял. Вижу охранника. Сейчас уберу. Эй, что вас махали? Вот и все. Спи спокойно. Посмотри наверх, Биджей, на галерею. Не стреляй, это я. Осмотрюсь наверху, поищу какой-нибудь сейф. Может быть, папка в нем. Так-так, Хельга, где же ты хранишь свои тайны?
Так, если бы я был сейфом, где бы я спрятался? Да нигде. У сейфа же нет мозгов, что придумать. Тогда... куда меня могли поставить? Бласковать, осмотри каждый угол. Без папки мы отсюда не уйдем. Зараза! Я нашел сейф, но чертовой папки там нет. Я внизу видел радиостанцию. Свяжись с Кеслером. Скажи, что мы не можем найти... скажи, что мы не можем найти папку. Поторопись, Бласковец. Я постою на стреме. Свяжись с Кеслером по рации. На твоем этаже есть рация. Свяжись по ней с Кеслером. Нам срочно нужен новый план. Быстрее, Биджей! Следопыт вызывает проводника. Проводник, прием. Проводник на связи. Прием. Проводник, мы не можем найти подарок Люси. Прием. Следопыт, у меня новая информация о подарке Люси. Нужно встретиться при первой возможности. Обсудим, что делать дальше. Прием. Вас понял. Конец. Черт! Твою мать! Задержи их, Бласковец, пока я ищу, как нам смыться. Помни! Из-за них ничего хорошего в мире не осталось! Прикончи этих нацистов, Бласковец! Я в процессе! Отступление, Уэсли! Во мясорубка, да, Биджей? У нас еще есть шанс. Кеслер что-то знает. Нам это что мертвому припарка, если не выберемся. Я нашел выход. Сейчас помогу забраться. Потихоньку, потихоньку. Кеслер назначил встречу в местной пивной. Понял. Бласковец! Давай! Забирай
Ласковец, сюда! Скорее, полезай сюда! Пути назад нет, Бирже! Шевелись! Проклятье, Бласковец. Как же ты так облажался? Бласковец! Эй, Бласковец! Ты очнулся? Да, Уэсли, я здесь. Хорошо. Я нас как-нибудь вытащу. Бывал когда-нибудь в Сноудонии? Нет, никогда. Сказочное, прекрасное, безлюдное место. Куда ни глянь, везде холмы. Мы с отцом ходили туда в походы, еще до Великой войны. Он был такой счастливый. Он брал корзинку с хлебом и сыром, себе бутылку эля и лимонад для меня. Как-то мы даже ископаемое нашли. В тот же день я поскользнулся на камне и сломал ногу. Это был лучший день моей жизни. Хотелось бы мне еще хоть раз туда. Добрый вечер, офицер. Holt ihn raus! Jäger wird mit ihm sprechen! Суперсолдат связан с этими кабелями. Вырубли ток, может, он выключится.
суперсолдат связан с этими кабелями. Вырубли ток, может, он выключится. Я таких уже видел в лабораториях черепа.
Gänsehaut. Als Christen meine ich. Und wer hat darüber gesprochen? Helga. Ich habe sie gestern Abend gehört, als sie vor ihrem Zimmer Wache stand. Jeder weiß doch, dass sie sich für Geschichte interessiert. Das hat sie sogar in Wien studiert. Das ist mehr als das. Es ist übernatürlich. Zweifelst du etwa ihre Motive an? Natürlich nicht. Es ist nur... Sie ist Obersturmbannführer der SS. Sie handelt nur zum Besten des Reichs. Meinst du, es interessiert sie, was du denkst? Nein, aber... Sie könnte dich auf der Stelle erschießen lassen. Ja, aber... Warum bist du der paranormalen Division der SS überhaupt beigetreten? Wenn du glaubst, dass solche Dinge unnatürlich sind, hä? Ich... Was? Ich dachte, wir würden etwas zum Anfassen suchen. Wie den Heiligen Gral zum Beispiel. Den Heiligen Gral? Ja. Ich fass es nicht. Am besten verlierst du jetzt kein Wort für diese Dinge. Was habe ich denn gesagt?
Thank you.
Расскажи мне о тайне Хельги. Что она знает? О, мой Junge. Bist du von der Front zurück? Ich hätte nie gedacht, dass ich dich wiedersehe. Oh, mein kleiner süßer Junge. Прости, старик. Ты меня с кем-то перепутал. Stopse. Eine Sekunde lang. Deutlicher als ich selbst. Ich weiß doch, wie ich dir durchs Haar gefallen bin und du ein bisschen von deinem Brot genommen hast. Den Blick fest auf die Angelschnur gerichtet, um sie sofort hochzuziehen, wenn etwas anbeißen sollte. Die Jahre vergangen sind, mein Sohn, nicht wahr? Уэсли, я рассказывал тебе про тетю Сару. У нее деменция началась еще в колледже. Из-за лекарств она всегда была сонная и странная. Помню ее глаза, как грязные мутные окна заброшенной лачуги. Бабушка говорила, это у нас семейное.